Мы занимаемся кубом джиу или по-русски боевое джиу-джитсу. Это прикладное боевое искусство, корнями уходящие в Средневековье, это древняя Япония, профессиональные военные самураи, которые, в принципе, этим на жизнь, и искусство от боя, войны было доведено не до совершенства. Ну и плюс люди занимаются не всю жизнь, также вырывался как бы, вы, аспект самосовершенствования. Вот. В современной Украине мы развиваем вид спорта, комплекс то есть боевое, джи -джи в отличие от спортивных и демонстрационных версий. Вот. И этот вид спорта доказывает свою эффективность и как самозащита на улице, и как прекрасное средство подготовки. А мы кто вы посещает вашу секцию? Знаете, совершенно разный состав, и дети, и подростки, и взрослые люди, и любой из населения. То есть здесь из кто то, -то какой-то социальный слой, это. По это поклонники, в принципе, прикладного такого боевого искусства, они есть среди всех своих Я занимаюсь в Киеве с 2002 года. С 2006 года регулярно проводим в городе Киеве международные турниры, семинары, приглашаем мастеров, занятия проводим. Вот с 2009 года у нас в Украине прошло три чемпионата мира потому что эта Украина очень географически удачно расположена. И наши ребята показывают неплохие результаты, есть и призеры, и чемпионы мира, и чемпионы Европы, чемпионы. Украины. В этом году мы получили статус вида спорта в Украине, Был, было признано официальный видом спорта. И развивается Федерация Комбат-Изюкса Украины, как все украинцы громадские объединения. Вот здесь школы в разных городах, и в Киеве другие клубы, и в других городах, областях.